Парус поднять! Здесь мне точно не рады. Помогите! Сюда, на помощь! Вижу добычу!
Эй, сюда! Верно. Еще золото. Помоги мне, скорей! Разрублю! Сдаемся! Пришел тебе! Мне тут нужна помощь! Эй, я сам не справлюсь.
Эй, подойди-ка сюда. Дело сделано. Идем! Здесь, в долине Чу, прежние короли Хвики танцуют с камнями исполинов. Я рассказал им о силе и ее песне. «Не смей идти наперекор священным нитям», — велел голос. «Оставь меня», — говорил он. «Я не принадлежу к просветленным». Его голос стихает, но песня остается со мной в покаянии. Преклонив колено, я отдаю песчинку ветрам. Это мои силы. Эй, ты! Дан! Тебе нужно спастись! И не тяжко так громко кричать? Добро пожаловать! Хвала Богу! Он привел тебя к нам! Не ваш Бог направляет мой корабль. Не богохульствуй! Бог призвал тебя сюда для крещения! Ты должен покориться или умрешь! И как вы меня заставите? Вера! Наше единственное оружие!
В ней спасение! Все твои угрозы курам на смех. Что ж, посмотрим. Вера! Сокруши язычника! Грешник! Умри от руки Веры! Я не собираюсь умирать. Спасение через боль! Получи! Хочешь увидеть своего бога? Это все, что может ваш бог. Ха. Люди теперь поклоняются кому попало. Вера! Вера! Да как ты мог? Она была нежной, утонченной! Ну вот. Кто же теперь будет говорить мне, что делать? Я видел, как ты идешь. И каково же не знать бремя непрожитых зим? Я не ребенок. И все же я вижу детское нежелание знать мрачную правду. Как глупо. И все это ты понял с виду? Таков уж мой талант. Может, ты прислушаешься к стихам? Ты любишь флютинг? Хорошо. Я готов биться об заклад. Вот мой заклад. Начинай же. Жизнь чужую не ценит твой род никогда. Где проходите вы, там раздор и беда. Кровью тысячи жертв руки обогрены. Тысяч 10 убил я с минувшей весны. Хм, недурно. Твою душу уже погубила война. Смерть тебя веселит. Какова же цена? Больше крови, мучений и больше рабов? Судят боги, мой долг — поставлять мертвецов. Неплохо.
Тот, кто алчен, меня никогда не поймет. Только битва бессмертия не принесет. Для чего жизнь ты тратишь, оружием звеня? Чтобы однажды в Альгале встречали меня. Хватит. С меня довольно твоей жестокости. Возьми свой выигрыш. Пусть он даст тебе хоть миг радости. Это непременно. Ради Этелинды. Ты ходишь туда-сюда, как пес, боящийся палки. Что тебя тревожит? О, здравствуй. Слушай, я влюблен в Этелинду, дочь охотника. Но ее отец меня пугает. Он дал мне задание. В том дереве застряла стрела, которую он некогда пустил. Ее должен достать любой, кто просит руки Этелинды. Многие пытались. Никто не справился. Вроде ничего сложного. Могу помочь. О, хочешь меня выручить? Спасибо! Рысь, ей явно не по душе гости. Что происходит? У тебя все в порядке? Рядом с телом письмо. Надеюсь, оно поможет что-то прояснить. Ты ведь до сих пор там, верно? Удалось достать стрелу? Ты ведь еще помнишь про стрелу? Ты ведь до сих пор там, верно? Ты ведь еще помнишь про стрелу?
как же это прекрасно! Принесешь ее? Я нашел стрелу. Свидетельство твоей храбрости. Спасибо тебе! Клянусь, я назову нашего первенца в твою честь. А как тебя зовут? Эйвор. Эйвор, да? А может, придется подобрать что-то в рифму? Так пойдет? Я видел тела других ухажеров. Там устроилась рысь. Раз отец это Линда охотник, он точно это знал. Он ведь мог ошибиться, верно? Я должен принести ему стрелу. Он будет счастлив, что кто-то ее достал. Я нашел письмо от Эталинды. Она тебя не жалует. И предпочитала других. Да, знаю. Она это не скрывала. Но из них жив я один, так что... Тра-ля-ля! Ее отец будет в восторге. Нет, нет, вон тот камень, Эйвор. Большой, вот так. Сигурд, тебе нравится снег? Пожалуй. Я мирюсь с ним. Мне нравится. Жаль, что нельзя набрать его под кожу, обложить им кости, чтобы он окутал меня тишиной, как землю. Окутал тишиной? Ты прямо скальд. Да, снег успокаивает. Если бы все просто смотрели, как падают хлопья мягкого снега, и молчали, было бы куда лучше. В снегу не посеять семян, это я знаю точно. Отлично выглядишь, Эйвор. Что сегодня? Ты найдешь этому применение. Я отложу для больше. Ищ. Надеюсь, скоро вернешься. Что видишь, Сюнин?
Мне пора. Вали, Эйвор! Отличный день для рыбалки. Советую. И что? Мне уже по... Приходи еще. Я у Верхама, в сердце земель Альфреда. Надеюсь, у Гутрума есть толковый план. Бдительная тут стража.
Странно видеть флаги норвежцев и саксов вместе. Нужно найти Гутрума. Эйвор, ты пришел на зов Гутрума. Рада тебя видеть. И я тебя. Сейчас перемирие, но я вижу, что люди жаждут сражения. Кровь уже пролилась? Нет, мы взяли Верхом без боя. Мы следуем за Гутрумом, а саксы за своим лордом. Значит, крепость для него не самое главное. Гутрум хочет договориться с саксами? Если это возможно, он заключит мир без боя. А у него получится? Сейчас они в церкви, сидят сложа руки. Слова, слова. Я провожу тебя туда. С кем разговаривает Гутрум? С Альфредом? Ага. Король западных саксов согласился на переговоры. Мы загнали его в угол. Гутруму следует быть осторожнее. Альфред хитер, как Локи. Гутрум не сосунок какой-нибудь, Эйвор? Как и Альфред. Если он здесь, значит, это часть его плана. Тогда помоги нам. Поддержи Гутрума, покажи силу. Тогда король пахарей скоро нам покорится. Мы с легкостью взяли эту деревню. Не вздумай бросить мне вызов, король. Я вижу, как ты силен и хвастлив, Гутрум. Но мы ведь уже все решили. Что еще тебе нужно? Корона Уэссекса. У Уэссекса есть король, благословленный самим Всевышним. Оставь свои бредни, Дан. Нам незачем просить, Гудвин. Мы захватим Уэссекс, так же, как захватили всю Англию. А, Эйвор, наш острый молот снова здесь. Я дал вам серебро, чтобы вы покинули Верхэм. Вы поклялись на кресте и своем языческом молоте. Мы отпустим ваших людей только тогда, когда вы вернетесь в ту дыру, из которой выползли. Скажи еще хоть слово, я скормлю твой язык ворону Эйвора. Устроим обмен, ведь у нас твои яйца. Вам еще не надоело браниться? Если Гутрум дал тебе слово, он его сдержит. Мы уйдем из города. У вас ровно день. Не испытывайте терпения короля, или наше войско вернется в Верхэм. Если сомневаетесь, знайте, река Эйвон возле Уффинтона окрашена кровью ваших соплеменников. Их предводитель, что там кричали, когда он пал? Улла, Убба. Точно, Убба. Помни, я дал тебе серебро. И надеюсь, что ты сдержишь слово. Ждать, пока вы уйдете, я буду в Чиппенхэме. Убба мертв? Не может быть. Боги, если это правда, я сдеру с этого сакса шкуру! Пусть Альфред говорит что угодно. Его ложь ему не поможет. Когда эти вести услышат весь лагерь, саксам не сдобровать. Ты поклялся на кресте? Плевал я на этого молокососа. Я как никогда хочу лишить его короны и головы. В Винчестере Альфред использовал меня. Пусть теперь предатель познает вкус предательства. Мы сожжем эту деревню дотла, а после займемся Альфредом. Сжечь Верхэм! И пусть саксы сгорят вместе с ним! Уничтожим! Превратим их крыши в щепки, а кости! За Убу! Мы убьем! Мы их всех! Вами норвежца, я убью 10 ваших! Пусть месть направляет вас!
наше благо! Сожжем все! Сын нашего Бога оставил вас, Сакс! Пусть месть направляет вас! Нет! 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 Мы убьем их всех! Он ждет тебя! Наши боги велели нам воевать! Ты теперь наша! Пусть хоть моя кровь пламенеет! Выше пламя! Сожжем все! Здесь так сыро! Пусть хоть моя кровь пламенеет! Так гори в аду, подлая тварь! Я обглодаю твои кости, Вальгалле! Ничтожество! Мы убьем их всех! Пусть месть направляет вас! Выше пламя! Сожжем все! Пусть месть направляет вас! Выше пламя! Сожжем все! За их болезнь никто не ответит. Надо найти Сому. Только Лёша! Бейтесь храбро! Сдохни! Я тебе раздавлю! Деревня сожжена, Сома. Славно. Мы уходим. К востоку отсюда в лесу есть руины. Ну же, шевелитесь! Впереди саксы! Прикончу! Вы не выжили! Иди, моба! Сдохни! Уцелевших режьте! Один выход, ярость! Сбей эту тварь с толку! Где ваш горло, саксы? Забился в нору, как мышь? Умри! Один ждет тебя! За Убу! В ваших землях! Всех, кого встретим, отправляем к их богу! Идем дальше! Еще саксы! Готовьтесь! Руины близко! Вперед! Умри! Умри! За Убу, что погиб в ваших землях! Эрги, мразь! Не спускай, тварь, глаз!
очень интересно. Слепший, хряжьте! Умрешь быстро. Где ваш король, Заксы? Забился в нору, как мышь? Ну, держи его. Кого заберем? Тебе конец. За Убу, что погиб в ваших землях. Каждый Сакс жаждет встречи со своим создателем. Можем перевести дух. Расскажи, что знаешь про того ломателя колец. Тролль он кривой. Альфред хитрее лисы. С виду вроде хилый, но духом силен. Одолеть его будет непросто. Гнев подпитает мое войско и клан. Этого мало. Нужно найти слабое место. Да. Затем я тебя и позвал. Неужто ты упустишь возможность убить короля Саксов? Сперва расскажи, что ты хочешь делать. Альфред упоминал Чиппингхэм. Грязная дыра, овцы да пахари. Почему туда, а не в Винчестер? Твои лазутчики наверняка знают. У Саксов там праздник в честь их Христа. Альфред будет на нем прохлаждаться, пока Уба лежит мертвым в поле. Я призвал союзников, чтобы помогли нам в битве. Но должен знать, куда их отправить. Нам точно нужно в Чиппингхэм. Точно. Но мне тоже нужно будет собрать людей. Альфред взял многих в заложники. Если получится их спасти... Где они? Мы сегодня и так многих потеряли. В одном месте за лесом. Его зовут Хамптонской заставой. Сома, скачи к Темзе и веди моих друзей на юг. Они верно уже собрались. Ладно. Идите к реке, что течет в Чиппингхэм. Остальным встать лагерем тут. Я звал тебя Годи Вороньих Жертв. В Порчестере ты был бешеным, как Тор. Но теперь ты настоящий вождь. Нам много предстоит сделать Гутрум, прежде чем можно будет пить мед и петь песни. Если Уба мертв, я прикончу Альфреда голыми руками. Твой гнев нам ничем не поможет. Тому, кому нужен трон, нужна и стратегия. Или бешеная ярость. Я везде отыщу Альфреда. Во мне горит пламя мщения. Помнишь, кое-кто говорил мне, что мы не бросаемся навстречу смерти? Мы застаем врага врасплох и бьем наверняка. Обращаешь мои слова против меня? Я часто вспоминаю их в трудные времена. А Сигурд? Твой брат вновь с тобой? Его история длинна, а у нас мало времени. Нам будет тяжело укротить Уэссекс после победы над Альфредом. Ты его как будто уважаешь, Эйвор? Я начал понимать, что доля правителя нелегка. Сложно не понять, когда в твоих руках оказываются чужие жизни.
Покажи путь. Так, а вот и застава. Заложники, наверное, в тех зданиях. Какой план? Можем пробраться тихо, не тревожа стражников. Или я просто нападу со своими людьми. Положусь на твой выбор. Не стоит привлекать внимание. Немилость, Бога!
надо было убегать! Гутрум, тут твои люди. Спасибо. Буду должна. Вы люди Гутрума? Да. Освободишь. Будем драться за тебя. Хватит прятаться. Нечего жалеть этих саксов. Я омою клинок их кровью. Я говорил, что Гутрум нас не бросит. Да помогут тебе норны. Идите в лагерь у Чиппенхэма. Там найдете своих. Хорошо. Мы отомстим Саксам за все наши унижения. У Чиппенхэма есть лагерь. Идите туда. Если будем убивать Саксам... Спасибо, Эйвор. Ты сделал большое дело. Их семьи точно за тебя выпьют. Благодарность мне не нужна. Поговорим, когда будем в безопасности. Может, сосредоточишься? Если будем убивать Саксам... Держись ближе. Куда во имя Локи ты направляешься? Хватит болтаться. За дело. Здесь безопасно. Поговорим, Гутрум. Иди пока в лагерь к своим. Нам нужно как следует подготовиться. Столько отваги и твердости. Неплохо. Ты повзрослел с нашей последней встречи. Ты был прав на мой счет, Гутрум. Хоть и суров. Но дважды я одной ошибки не сделаю. Как поживает Сигурд? Он изменился. Но теперь он хотя бы не у Фулки. Это уже хорошо. Не зря ли это, как ты полагаешь? Все, что мы тут делаем. Все, чем мы жертвуем ради этой земли.
Иногда мне снится вспаханная земля и кровавые всходы, что отравляют нам будущее. Нужно верить, что не зря. Всех нас ведет судьба, но это еще не повод опускать руки. Что ж, грядет наш последний бой. Мы ждем тебя в лагере. Гутрум, мой ярл, есть вести. Еще что-то требует моего вмешательства. Встретимся в лагере. Нужно быть осторожнее. Альфред сказал, что Уба нашел свою смерть в реке Эйвон, к западу от Уффентона. Боюсь, это так, но все равно стоит проверить. Was Helmut mit Jörg Herr Bilde? Ни шагу ближе!
той стороны. Thank you.
Чтоб тебя тролли драли! Thank you.
Он был моим братом! Умри! Теодор, рад видеть тебя. Я дал слово. Кроме того, Альфред верит истово и не терпит язычников. А ты уже не тот богобоязненный мальчик, что раньше. Я рад. Я всегда им был. Но вера, что вуаль. Хорошо, что ты помог мне ее снять.
Тебя ждет еще один урок. Ты увидишь, как бьются норвежцы. О, я прямо весь дрожу в предвкушении. Эйвор много для нас сделал. Вот и ты, Ворон. Льюфина, Хьор, вижу, у вас все хорошо. Как всегда. Даже лучше с тех пор, как прогнали Орден. В Винчестере я сражался с Орденом по просьбе Альфреда, а теперь он сам нам враг. Жизнь — подброшенная монета. Не знаешь, как ляжет. Лишь глупец возьмется предсказывать. Да, Хьор. Альфред хотел меня использовать, но его ждет сюрприз. Знаю, знаю. И надеюсь, что после этой... Рад тебя видеть, Финнер. Похоже, ты вдохновляешь всех вокруг. А, Эйвор! Кто же не будет рад сразиться за тебя? Не жалеешь, что придется принести саксам горе в их священный день? Жалею. Я разузнал об учении Христа. Он призывает к миру, а наши боги любят битвы. Так насладимся битвой и мы. Их будет еще очень много. И в каждой я буду рядом, с секирой в руке и с решимостью в сердце. Знаю, знаю. Что, англый глоткащ? Эй вы, саксонские сосунки, вот настоящий воин. Вилли, что ты рассказываешь этим несчастным саксам? Я уже жалею, что помог тебе стать ярлом. Эйвор, ты же знаешь, что я унесу тайны твоего детства в Вальгаллу. Верю. А не то с тобой могло бы что-нибудь случиться в грядущем бою. Ха, какие суровые слова. Вы смеетесь над страхом, над старушкой смертью. Эйвор, я не посрамлю свою мать и Господа. Видит Бог, я не был примерным сыном. Рад видеть, что вы готовы. Бейтесь отважно, друзья, и попируем после боя. Что, Англодор Кощеки? И надеюсь, что после этой стычки наш... Дерлов, ты вновь явился на мой зов. Да, Эйвор. Но замысел твой мне не нравится. Это христианский праздник, а люди тут не воины. Мне нужен только Альфред. Из-за тебя погибнут невинные. Сейчас мы союзники, но после я ухожу в Мерсию. Мне будет в чем покаяться. Спасибо за верность клятве, но пусть это не помешает нашей дружбе. Что, знаю, Кощеки. И надеюсь, что после этой стычки наш долг будет выполнен. Моя мать стоит 10 ваших... Эйвор, приятно тебя видеть. Эрке, Стоу, я освободил вас от клятвы, но вы все же здесь. В Люндоне теперь тихо, а у Стоу вдруг проснулась совесть. Я не мог тебя подвести. Честные люди так не делают. Потому я здесь, несмотря на сомнения. И ты тут, брадер. Я думал, что ты тоже не придешь. Я позаботился о брате и отправил его с дарами в Вальгаллу. Довольно скорби, Эйвор. Пришло время гнева. Моя мать стоит 10 ваших мужчин. И надеюсь, что после этой стычки наш долг будет... У вас женщины крепкие, как коровы. А мужичье только... Гедрик, я не знал, придешь ли ты после Рочестера. Я выбрал сторону. Лучше со свиньей возлечь, чем позволить Альфреду грабить мою землю. Гутрум растопчет надежды Альфреда, как сорняки. Мерсия еще воспрянет. Ха-ха! Может, однажды я буду править всей Англией? Его пьянейшество — король Гедрик! Я за это выпью. Не сомневаюсь. У вас женщины крепкие, как коровы, а мужичье только себя теребить гораздо. Эйвор, вижу, ты уцелел. Они пришли со всей Англии. Эйвор, просто невероятно. Тебе удалось собрать саксов и норвежцев под знаменем клана Ворона. Их гнетет тирания короля Альва. Он готов растоптать всех, подчинить их своему богу. Что будем делать, Эйвор? Когда у них праздник? Через пару дней. Но они уже начали пировать. Мы должны напасть сейчас. Не стоит.
Дороги в деревню охраняют. Значит, мы нападем в канун праздника. Нанесем удар под покровом тьмы. Уба умер не напрасно. Мы ждем твоих указаний, Эйвор. Что ж, обсудим наши действия. Но что бы ни случилось, Альфреда убью я. Они не ждут нападения и вряд ли выставят большую стражу. Пройдем тихо через поля. Когда нас заметят, будет поздно. Твои юнцы пусть лучше следят за западом. Они слишком уж неопытны для боя. Лазутчики сообщили, что на пир уже прибыло несколько благородных. Славно. Если схватим Тенов, они не смогут прийти на помощь Альфреду. И мы убедим их поддержать нового короля Уэссекса. Я займусь. Возьми Диорлафа и Теодора. Пусть помогут убедить Тенов. Бродер, вы с Эрки и Стоу захватите крепость. Убейте всех саксов, что посмеют войти в деревню. Ладно, Эйвор. Вы все знаете, что делать. Им не устоять перед нашей мощью. Сегодня ночью Уэссекс падет. Я с тобой, Эйвор. И я. Будьте беспощадны, словно волки. Не отступайте, будьте сильны. И победа будет за нами. Но помните, Альфреда убью я. Сома, за мной. Остальные быстро к деревне! Вперед! Но берегитесь! Враг может быть неподалеку! Все к деревне! Ждите моего сигнала! Кину-ка я капюшон. Выкурим эту крысу наружу! Смотри, Сюнин. Альфред! Выходи же, или я сожгу весь Уэссекс дотла! Мой король не так глуп, чтобы забыть о тебе, Эйвор. А тебе чей нож в крови жителей Верхэма? Отойди, Гудвин. Мне нужен Альфред. Альфреда здесь нет. А этот христианский пир — чаша меда, чтобы приманить мух. Где он? Созывает союзников. Всех, кто хочет видеть в Уэссексе лишь одного бога. Тебе не покорить Англию с войском обманутых селян и глупых безбожников. Я хотя бы не сбегу, как трусливая крыса, оставив их умирать.
Ты понятия не имеешь о преданности. Замысел Альфреда велик. Он изменит мир. Моя жизнь по сравнению с этим ничтожна. Пой свои унылые гимны. Сражайся, воин вороньих жертв. Зря гневаешься. Неважно, выживу ли я. Главное, что Альфред спасся. Моя жизнь столь пуста? Ничтожество! Повержен, Гудвин. Повержен? Нет. Я умру, но мой господин будет жить. Альфред использовал тебя. Отправил на смерть. Зачем? Чтобы отсрочить неизбежное? Давай, убей меня. Мне все равно. Ведь ты здесь. В крови, без сил. А мой король все так же недосягаем. Эйвор, наш остров не станет тебе домом. Ты не подчинишь его народ силой, не вскружишь ему голову. Мы, саксы, будем стоять до конца. Плечом к плечу против воров и тиранов, которые жаждут захватить Англию. О нет, я использую тебя, как ты меня. Пара часов с моими людьми, и ты отведешь нас к королю. Этому не бывать. Сома! Проклятые саксы! Они лезут из каждой щели! Сома, назад! За жизнь! За смерть! За славу! Сома! За Вальгар! Нет! Пошли вперед, братья! К победе! Заплатим! Заплатим!
больше войны, что вы думали? Моих людей нет, как овец! Я попытаюсь открыть для вас ворота изнутри! Поспеши! Сама Хель шлет врагу подкрепление! Сдохни! Тебе не поможет! Тебе осталось. Врагу отбить крепость, а я помогу остальным. Загляну к Гутруму в зал для перов. Твои сайты попали в засаду. Один ранен. Я найду их. Выпусти врагов. Ступайте. Тут никто не пойдет. Мунвальд, давай, вставай. Нет времени на твое нытье. Я не могу. В глазах меркнет свет и подступает темнота. Мне страшно. Прости, Хунвальд. Нет. Нет. Ты защищал меня как мог, Элрик. Я унесу его с поля боя. В тот деревенский дом. Скоро ты будешь в безопасности, Хунвальд. Держись. Я... Может, обойдется. Мне уже совсем не больно.
Кунвальд, послушай. Ты выжил в Боттельфстонской битве. И тут раскис из-за какой-то царапины. Мне холодно. Зима пришла так скоро. Ты еще согреешься медом и танцами, друг. Не знаю, Эйвор. Возможно, скоро я присоединюсь к отцу. Он будет мной гордиться. Он прижмет тебя к груди, поприветствует и скажет, что ни у кого нет сына достойнее. Я рад, что встретил тебя, Эйвор. Ты мой... Сделал для него все, что мог. Если дружбу не страшно потерять, она ничего не стоит. Загляну к Гутруму в зал для перов. Гутрум, сражайся вместе с остальными! Саксони! Один болван спрятался тут и подпер чем-то дверь с той стороны. Я проберусь к нему. Ослабли! Покончим с ними! Защитит нас в свой день! Даны враги и бога, и короля! Последние саксы бегут! Победа за нами! Подавайтесь, раненые! Жду всех на
враг разбит, город наш! На очереди Уэссекс! Ярл Гутрум, нам пришлось тяжело. Многие погибли. Король бежал, его пес мертв. Саксы полностью разгромлены, и я подчиню их себе до прихода весны. Гутрум, послушай. Сома погибла. Сома? Мертва? Она ушла на вечный пир. Там ей будут рады. Кто погиб в бою, заслужил покой. Ты готов воздать им почести? Я хочу обратиться к тем, кто жив. Вот и все, бродер. Славный был бой. Я видел его. В самую трудную минуту Бротер стоял рядом, и все было как раньше. Но бой окончен. И его больше нет. Впереди еще много битв. Да. И я буду там, Эйвор. Среди крови и смерти. Вместе с Бротером. Пока за мной не прилетят валькирии. Ты дал мне больше, чем я когда-либо просил. Как мне отплатить тебе? Помни о нем. Он жив, пока о нем скорбят, славят его подвиги и поют его песни. Настанет ли тот день, когда победы будет недостаточно? Ты всегда можешь сразиться со мной, если хочется позорно проиграть. Только я никогда не проигрываю. Наслаждайся победой, какой бы она ни была. Только трусы надеются жить вечно. Эрке, у тебя хмурый вид. Стоу тяжело все переживает. Он слишком чувствителен. Он человек веры и строгих нравов. Конечно, ему тяжело. Поддержав тебя, он сильно сдал. Я заберу его в Люнден. Может, там он найдет утешение. Его утешение ты, а не твой город. Он в надежных руках. Спасибо, Стоу. Ты не отвернулся от меня, хотя мог. Мне до сих пор больно вспоминать о том, что мы сделали. Правильно ли мы поступили? Не знаю. Но выбор сделан. Добейся Альфред своего, норвежцы и саксы всегда были бы врагами. Ты сражался за мир, гордись этим. Не получается. Возможно, когда-нибудь. Ты не ранен, Теодор? Пара синяков и все. Я открыл Господу свое сердце, и он позаботился обо мне. А все, кто погиб, теперь рядом с ним. А мои друзья-язычники? Раньше я верил, что всех, кто отверг его свет, ждут вечные муки. Но в искренней дружбе есть что-то от святого причастия. Но ваш Божий Сын проповедует мир. Все должны это делать. Христиане, язычники, никем не гонимые. Ваш Бог бы порадовался. Ваша Фрейя тоже. Льюфина. О, боги. Я не знал, он... Тише. Что теперь толку от слов, Эйвор? Помолчи. Он мертв. За все дни, что я провела с тобой. За все нежные слова, что ты шептал мне. Спасибо. Никто не взъерошит мне волосы. Не обнимет за талию. Дни станут холоднее, а цвета тусклее. Прощай.
Мое сердце умерло с тобой. Остальное будет жить. Твой первый бой, Элрик. Ты сражался достойно. Такой славы жаждут Даны. Мне она не нужна. Я видел, как померк свет в глазах Хунвальда. Я тоже мог погибнуть. Ты никогда не будешь прежним, но станешь сильнее. Я потерял уйму времени, дуясь как ребенок. Но с этим покончено. Мне так тяжело. Кто погиб в бою, заслужил покой. Ты готов вас? Да, мне больше нечего сказать. Пора отправить наших друзей в последний путь. Скажешь речь? Их путь завершен. Они жили, они умерли. А теперь они сгорят дотла. Их сага окончена. Ты остальным так не говори. Мы одержали победу, но потеряли многих. Ярлскону Сому, верную помощницу Гутрума. Память о ней будет жить отныне и до конца дней. И Хьора, воина, мужа и друга. Он принес высшую жертву, и я отдаю ему долг. И Хунвальда. Он был добр и теперь последовал за отцом. Пусть его бог встретит его, раскрыв объятия. Отправим же их в путь. Тех, кого мы любили. Тех, кто пал в бою. И скажем им: прощайте. Утром. Когда Риф умирал, его утешала мысль, что он встретит Бога? Как ни странно, он был спокоен, будто смерть ничего не значила. Мы идем сквозь года и не можем насытиться. Убиваем, крадем, но нам все мало. Этой жизни всегда мало. Разве тебе не хочется знать, что там, за гранью, что-то есть? Не война и подвиги. Но мир и покой. Думаю, люди просто хотят получить после смерти то, чего им не хватало при жизни. Я хочу одного — жить среди друзей, которых обрел. Вот что важно. Альфред заставил меня поклясться ему в верности перед крестом. Он так верил в эту безыскусную вещь. Крест обжигал мне руки, будто я достал его из огня. Сильное и странное чувство, но оно тут же прошло.
Я впервые испытал такое. Что ты будешь делать? То, что должен. Отныне Англия мой дом, Эйвор. И я сделаю все, чтобы остаться здесь. Нужно вернуться к лебяжьей стати и рассказать, что стало с Хоральдом. Пусть лучше она услышит это от меня. Отличный день, Эйвор. Эйвор? Лебяжью стать мне... Нет. Прошу, не говори. Не надо, Эйвор, нет. Мне очень жаль. О, мой Хунвальд. Нет. Мой бедный лебедь. Он бился отважно и обеспечил нашу победу. Твой доблестный Хунвальд пал как герой, и мы его не забудем. Боги, он был бы счастлив услышать это от тебя. Спасибо, Эйвор. Спасибо. Теперь он среди воинов. Да. Везунчик точно оказался в их зале. Словами не исцелить раны сердца. Оставлю тебя в покое. Знаешь, что мы всегда рядом. Только позови. Здравствуй, радость моя. Хамптоншир пал, а с ним и королевство Уэссекс. Но цена была велика. Может, слишком велика. Отдыхай. Ты заслужил. Не только я. Время покажет, стоило ли все того. Посмотрим на карту. Я... Мне пора.
тебя видеть. Я... ты здесь по делу или... Я тут подумал... О чем? Мы с Бригиттой решили, раз все вроде как успокоилось, может, у тебя будет свободная минутка? Хотите пожениться? Да-да, друг с другом. Я так и подумал. Гуннар, я рад, что ты счастлив. И поженить вас — честь для меня. Хотите пригласить друзей из других земель? Скажу честно, Эйвор. Я приплыл сюда с вами, потому что на родине меня ничто не держало. Клан Ворона — моя семья. И Бригитты тоже. По ее словам, здесь она счастливее, чем с родней. Мы с ней, считай, найденыши. Значит, долой традиции. Бери невесту, свой клинок, и мы вас поженим. Я, как ярл, беру все заботы на себя. Так что, когда вы с Бригиттой хотите пожениться? Чем скорее она станет моей женой, тем лучше. Но мы можем подождать, если момент пока не подходящий. Что ж, пора. О студии Горн, забудь про наковальню. Устроим свадьбу. Отлично! Так что, созовем остальных? Соберись с духом и иди за невестой, а я созову гостей. Гуннар и Бригитта, это честь для меня присутствовать на вашей свадьбе. Видеть, как крепки связывающие вас узы. Видеть любовь, чья сила дарит людям надежду. Пришло время принести клятвы. Бригитта, прими этот клинок, выкованный в пламени, что горит так же ярко, как... моя любовь к тебе. Он остер, как твой ум, и сверкает, как твоя красота. Его удары звучат так же сладко, как твой голос. Дио, сидвиди кари тиганар. Дюнева ам лукис, мурибитидора хиту тиен хариад. А я... тебя. Я отдаю тебе свой меч и обещаю, что буду рядом всегда. Хид види продоид юам фьючон хин. Ади сот хауалох ин хоп, а премонишн. Он дэм маунт ос краен а форсайт пара тойви и свипин адвенчур митинти. Тюр энайд вал дэм арал. A dyn a strong a bwredigi, ac fel as i ffys, mae'r calon yn hedfan dyr y tŷ. O, как красиво. Я трону до слез, любимая. Nid ys hedfan efo'n gilydd, trwy bywyd yn beyond. Возьми же мое кольцо, а я твое. Буду носить его с гордостью, согретой любовью. Столь прекрасной женщины. And I gwisgo fe fel calon, adoration a fydd yn byth. Это лучший день в моей жизни. Обними меня. Итак, влюбленные стали мужем и женой. Выпьем же. Я поражен, что ты не пропел жениху с невестой несколько куплетов. О, мне хотелось. Но на ум приходили только подколки и насмешки. Может, в другой раз. Как тебе? Понравилось? По мне было скучновато.
А по-моему, мило. Славно, что они подарили друг другу мечи. А я не хочу ни с кем жениться. Когда добуду меч... У меня странное чувство. Обычно свадьба — начало чего-то нового, а это больше кажется концом. Первый счастливый союз в нашем новом доме. Все мы стали чем-то большим. Так что, да уж, это начало и конец. Валка, я хотел поблагодарить тебя за все. Видения приходят реже, и я... Это сложно описать. Мне спокойно. Я твердо стою на земле. Я в мире с собой. Рада слышать это, Эйвор. Очень рада. Гуннар, старый лис, ты женился? Не думал, что доживу до такого. Я тоже. Самому не верится. Бригитта, официально приветствую тебя в нашей большой семье. И Гуннар, и все мы очень тебе рады. Дел Хавьор. I couldn't be more happy to see Boma. Hoping I'll be too worse than it keeps me so that he is. Да, само собой. Как я и сказал, добро пожаловать. Гайсом, а как празднуют свадьбы в твоем краю? Так же или иначе? Самое главное — сходится. Много улыбок, радости и теплых объятий. Остальное не важно. Рада, ты с нами уже далеко не первый день. Не хочешь поселиться тут, среди нас? Разве что на пару лет. Я не люблю сидеть на месте. У меня душа скитальца и искателя. Может, когда-нибудь. Рандви, вижу, ты одна. Решил составить тебе компанию. Мило. А тебе тут весело? Да. Так неожиданно видеть ворчуна Гуннара, увлеченного женщиной. Или чем угодно еще, если честно. Никак не пойму, что он за человек. Но рада его счастью и возможности передохнуть. Хорошая пирушка пойдет нашим людям на пользу. Им это необходимо. Верно. Давай пройдемся. Конечно. Идем. Я уже давно думаю кое о чем. Я не Вельва, но предвидела, что все так кончится. Не у Гуннара, а у нас всех. Знала, что мы преуспеем. Что ты имеешь в виду? Я знала, что поселение расцветет благодаря нашим ратным успехам и новым союзникам. И с самого начала предвидела, что из тебя предводитель лучше, чем из Сигурда. Это просто не в его природе. А вот ты как раз подходишь. Ясно. Правда? Могла бы предупредить. Ты бы не стал слушать. Да. Рада, что ты теперь понимаешь. Уже так много сделано. Рандви, вы тоже сделали для меня столько, что век не отплатить. Мне льстит твоя вера в меня. И твоя поддержка. А мне очень льстит твоя любовь. И мне твоя. Эйвор, я хотела сказать, что мы с Сигурдом... Мы оба решили, что нам пора расстаться. Мы дороги друг другу. Я верю, что так будет всегда, но... Мое сердце принадлежит тебе. Он знает. И уверенно радуется за нас. Это точно? Желание Сигурда не утолить ни женщине, ни мужчине. Ему нужно нечто большее. Лишь он сам может это найти. То, что ищет он, далеко. То, что нужно мне, здесь. Ну, вернемся назад на свадьбу. Может, Бригитта скажет еще речь? Не хочу пропустить. Кстати, я с самого Глостершира ни одного ее слова не понял. Правда?
Она так красиво говорит. Поэтично. Это шутка? А что? Идем, нам пора. Мне пора. Впечатляет? Никогда такого не видел. Мне пора. Ну, до встречи.
Майло, думаю, тебе будет интересно. Тут записи разговоров с Дезмондом в 2012-м. Thank you.